Добрый день! Меня зовут Янгель Анна, и я являюсь советником посольства России на Филиппинах. Сегодня я хотела бы рассказать вам о том, из чего состоит наша профессия, профессия дипломата, в чем заключается, возможно, основная сложность этой профессии, основной интерес, как вообще приходит в дипломатию и что такое народная дипломатия и межкультурная коммуникация, межкультурное общение. Для начала немножко исторических фактов. День дипломатического работника отмечается 10 февраля. Эта дата была выбрана не случайно, поскольку в 1549 году это первое упоминание о создании посольского приказа, еще в бытность Ивана Грозного. Собственно, с этого года и с этой даты мы ведем отчет истории российской дипломатии. Затем посольский приказ был переименован в коллегию иностранных дел. И, собственно, сейчас вот то, что Министерство иностранных дел, это наследник всех тех ведомств, которые которые существовали еще вот начиная с середины XVI века. Дипломатия, она очень разная, она очень меняющаяся, поскольку в нашей профессии необходимо постоянно обучаться и изучать что-то новое. Я начала свой путь в 2006 году, когда закончила Московский государственный университет, Институт стран Азии и Африки. Моя специальность была китайский язык. Собственно, китайский язык и привел меня на работу в Министерство иностранных дел. Сейчас у меня за плечами 2 командировки в Пекине, в посольстве России в Китае, общей сложностью 9 лет. Но в настоящий момент я работаю на Филиппинах. Вот, собственно, даже на моем небольшом примере можно понять, что если даже ты начал свою карьеру в Министерстве иностранных дел с изучения и работы на одном направлении, наша дипломатическая судьба может повернуться так, что мы будем сегодня работать в Европе, завтра в Азии, послезавтра, возможно, где-то в Латинской Америке, в Африке и так далее. Вообще, Министерство иностранных дел – это очень большой организм, который объединяет в себя, прежде всего, сотрудников, работающих, конечно, в центре, как у нас принято говорить, в Москве, на Смоленской площади. Хорошо, наверное, вам известное здание, одно из 7 так называемых сталинских высоток. Но помимо этого, это, конечно, очень большой коллектив сотрудников, людей, которые работают за пределами России, в разных точках мира, уголках, и которые реализуют внешнеполитический курс, который отстаивает интересы нашей страны за рубежом и содействует развитию различных двусторонних связей, многосторонних форматов, отношений нашей страны с зарубежными коллегами и партнерами. Начинается вход на дипломатическую службу, конечно, с изучения иностранного языка. Как повторюсь, в моем случае это уже был китайский язык, но помимо этого также английский язык сейчас уже является, по сути, обязательным. Его знание, оно идет по умолчанию, поэтому в нашей системе принято, что каждый сотрудник владеет минимум 2 иностранными языками. Это позволяет, во-первых, быть более мобильным, иметь возможность работать, опять-таки, на разных направлениях, общаться с разными людьми. Потому что даже работая, например, в Китае, естественно, знание английского помогало в общении с дипкорпусом, то есть с представителями иностранных государств, которые также работали в Китае, в Пекине, и, допустим, не всегда владели китайским языком. Как начался лично мой путь в китайский язык? В 8 классе я начала изучать его в лицее московском 1535, где была такая возможность учить помимо, скажем так, общедоступных английского, французского, немецкого, еще изучать и редкие языки, к которым к тому моменту относился и китайский язык. Сейчас, наверное, по мере развития наших двусторонних отношений с Китаем, это уже никакая не новость, это не редкий язык, а скорее, наоборот, очень распространенный, что, конечно, не может не радовать, потому что чем больше людей узнают язык другой страны, в данном случае Китая, тем больше понимают традиции, культуру, народ другой страны. И, соответственно, на вот этой базе, на базе этой народной, скажем так, дипломатии, когда осуществляются межкультурные обмены между людьми, гуманитарные какие-то обмены, соответственно, это все подготавливает хорошую площадку для того, чтобы
в целом отношения между двумя странами развивались успешно, динамично и на благо народов обеих стран. Так вот, мое знакомство с китайским языком началось еще в школе и продолжилось уже в институте. Как китаист могу сказать, что само изучение этого очень сложного языка повлияло и на мое мировоззрение и мировосприятие, поскольку язык, он, безусловно, определяет сознание и влияет на способ мышления. Приведу один очень, допустим, такой банальный, возможно, пример, как формируются слова в китайском языке. Например, мы берем один ключ, который означает «рука», и добавляем внизу ключ, означающий «глаз». Что такое в китайском языке дает сочетание элемента «рука» и «глаз»? Она дает значение глагола «смотреть». Это как небольшой пример того, каким образом устроено мышление у людей, которые владеют совершенно другим языком. Да? То есть, допустим, у нас есть буквы, есть звуки, а в китайском языке есть ключи, которые чем-то похожи, может быть, на пазлы, на какие-то элементы некого конструктора, при сочетании которых получается новое значение. То есть, например, еще один такой интересный иероглиф — компьютер. Слово «компьютер» в китайском языке образовано из сочетания двух элементов, означающих электричество и мозг. То есть электрический мозг в целом дает компьютер. Я надеюсь, что среди вас, наших дорогих слушателей и учащихся школ, есть, конечно, и те, кто, возможно, изучает китайский язык уже сейчас и захотят связать свою судьбу с этой удивительной страной. Собственно, как и, допустим, на Филиппинах, где сейчас официальный язык английский, но параллельно с этим есть и тагальский язык, это национальный язык тагалог. Но, допустим, знание английского языка, оно позволяет работать на Филиппинах и реализовывать все те задачи, которые перед нами стоят. Параллельно с этим, конечно, мы стремимся и изучать культуру страны пребывания, изучать язык этой страны, потому что это, конечно, ключ к взаимопониманию. Собственно, вы, наверное, уже в своей жизни тоже сталкивались с иностранными друзьями, коллегами, и понимаете, что без знания иностранного языка общаться крайне сложно. Конечно, есть невербальные способы общения, есть, допустим, тот же балет, опера, произведение искусства, там, где общение происходит без непосредственного языка, но тем не менее для эффективного общения, для эффективной коммуникации нужно изучать иностранный язык. Но помимо иностранного, очень важной составляющей в работе дипломата является знание, конечно, и русского языка. Это прежде всего, потому что в нашей профессии очень важно четко формулировать мысль, формулировать слово. И в этом контексте у нас очень много общего, возможно, с людьми, занимающимися, допустим, писательской деятельностью, потому что тоже, как и в литературе, и в дипломатии, необходимо формулировать, необходимо доносить мысль, необходимо очень ясно и четко доносить то, что ты хочешь сказать. И, может быть, для кого-то это будет интересным открытием, что изучающие те наши великие писатели и поэты, которых вы проходите в школе, также проявили себя на дипломатической службе. Это прежде всего Александр Сергеевич Грибоедов, Федор Иванович Тютчев и Александр Сергеевич Пушкин. Наше все, он тоже работал в системе Министерства иностранных дел, пусть и не очень непродолжительное время. Я думаю, что, конечно, вы все очень разносторонние люди, которые занимаются, у которых очень много увлечений и хобби. И хочу сказать, что знания не бывают лишними. Они всегда пригодятся, и вы никогда не знаете, каким образом вдруг, допустим, изучение чего-то еще в школе понадобится вам и пригодится спустя несколько лет, когда на своей работе, если вы выберете вдруг путь в дипломатию, какое-то знание из далекого детства, возможно, будет вам очень полезным в налаживании вашей каждодневной работы, в ваших контактах, опять-таки, с нашими иностранными партнерами.
А в моем случае это музыка и шахматы. В детстве я ходила в музыкальную школу, поскольку это было очень удобно и близко. Она была расположена через несколько домов от дома, где я, буквально на той же улице, где я жила. И, соответственно, игра в шахматы тоже был выбор, возможно, скорее родителей, но, тем не менее, который неожиданным образом очень пригодился мне уже на работе в Министерстве иностранных дел. Моя первая командировка началась в 2006 году в посольство России в Китае, и я попала в гуманитарную группу. То есть жизнь посольства, она состоит из нескольких элементов. Это, с одной стороны, подготовка документов аналитических, то есть когда ваши наблюдения, ваши знания, то, что вы видите, то, что происходит вокруг, ваши контакты с партнерами, вы это все творчески перерабатываете и готовите соответствующие документы. Ну, допустим, как вы в школе пишете сочинения, либо еще какие-то выполняете задания, в которых вам нужно сформулировать мысль, описать какое-то событие. Вот примерно то же самое происходит и в нашей повседневной работе. То есть мы пишем, наш главный инструмент — это ручка и, соответственно, блокнот и листок бумаги. Ну, сейчас это больше компьютеры, но тем не менее. И попав в гуманитарную группу, то есть в посольстве помимо политической группы есть экономическая группа, есть группа, допустим, может быть, научно-технического сотрудничества. И гуманитарный сектор, гуманитарная область состоит из обеспечения и содействия сотрудничеству в области культуры, в области, допустим, туризма, средств массовой информации и так далее, то есть образовательных обменов. В чем, собственно, состоит задача работы посольства? Это в оказании поддержки всем тем контактам, которые происходят между нашими странами. Ну, допустим, во время своего пребывания в первой командировке в Пекине мы организовывали концерты, визиты наших именитых музыкантов, художников, опять-таки, с выставками, певцов, различных представителей других творческих профессий в Пекине, помогали организовывать гастроли. Это все та самая мягкая сила, то есть это не официальные контакты, но это очень важная составляющая двусторонних отношений и, в принципе, отношений между странами, потому что через вот через эти культурные обмены, через различные мероприятия, не обязательно официальные переговоры, через все это мы реализуем наше желание развивать дружественные, эффективные и взаимовыгодные отношения с нашими партнерами за рубежом. Допустим, в экономической группе обеспечиваются интересы российского бизнеса за рубежом или же помощь какая-то нашим компаниям, которые хотели бы развиваться и выходить за пределы России на мировые рынки. Ну и, конечно, политическая часть, политический отдел — это, наверное, квинтэссенция работы посольства и, в принципе, дипломата. Это обеспечение политического диалога, это содействие визитам делегаций уже на высшем уровне, высоком уровне. Высшем уровне я имею в виду как главу государства, на высокий уровень это и различные министры, премьер-министр, то есть все те визиты и контакты, которые вот вы наблюдаете, наверное, часто по телевизору, вот все это, за всем этим стоит работа большого количества людей, в том числе, конечно, дипломатических сотрудников, работников, находящихся в той или иной стране. Мне повезло принимать участие в подготовке очень большого числа международных мероприятий. Это была, допустим, и Олимпиада 2008 года в Пекине, это были различные саммиты Большой двадцатки, группы 20, АТЭС. Из недавнего вот был в Сочи у нас первый саммит Россия-Африка, тоже очень интересный опыт. Саммиты происходят в нынешнее время, когда есть ограничения из-за пандемии, конечно, уже не в таком формате и не так часто. Но, тем не менее, мы перестраиваемся, мы пытаемся адаптироваться, и вот в том числе сегодняшний наш с вами формат говорит о том, что в дипломатии нужно быть готовым к тому, что
из живого и очного общения придется, допустим, перенестись в цифровое пространство, но продолжить также эффективно реализовывать задачи, которые перед нами стоят. Посольство будущего, которому посвящена вся наша сегодняшняя беседа, я думаю, конечно, будет отличаться от того, что есть посольство настоящего, и будет отличаться, конечно же, от того, что было посольство, допустим, прошлого, но останется главная ключевая составляющая. Это необходимость отстаивания интересов нашей страны за рубежом, это реализация внешнеполитического курса, и это поддержка, содействие развитию, сотрудничества нашей страны с зарубежными партнерами. Что касается именно народной дипломатии, то тут тоже такой из личного опыта интересный сюжет. Дело в том, что в моей семье моя бабушка еще в далекое советское время была преподавателем в Московском авиационном институте. Она была профессором, доктором наук, и в 1956 году ее пригласили в качестве специалиста в Китайскую Народную Республику, тогда еще очень молодое государство, которое было образовано в 1949 году, то есть незадолго до этого, в качестве члена советской делегации, советских специалистов, которые ехали в дружественную страну, чтобы помогать в восстановлении, в принципе, научной школы, в данном случае авиационной. И проведя там год, она вернулась затем в Москву, в Советский Союз тогда, и спустя много-много лет, уже в 80-е годы, она стала членом общества российско-китайской дружбы. Собственно, вот такие общества, в том числе объединяющие людей не, скажем так, профессиональных дипломатов, а ученых, специалистов в различных областях, это та составляющая народной дипломатии, которая очень помогает продвигать, опять-таки, наши интересы на официальном уровне. То есть это те коммуникации между людьми, которые не формализованы, неформальны. Они состоят из обменов делегациями, проведения различных конференций, семинаров, где люди просто делятся какими-то своими наблюдениями, опытом, рассказывают что-то интересное, и за счет этого происходит взаимное узнавание. Собственно, без вот этого взаимного узнавания, наверное, невозможно понимание в том смысле, в котором нам бы всем хотелось, потому что помимо знания просто языка, очень важно, конечно, знать и культуру, изучать традиции другой страны. Опять-таки, на примере работы в Азии могу сказать, что какие-то вещи нам кажутся очень непривычными, начиная, допустим, от каких-то бытовых, когда живешь очень долго в другой стране. В Китае, например, все едят палочками. Если ты приехал туда без этого знания, то есть шанс, что будешь ходить голодным, пока не научишься, поскольку, допустим, вилок и ножей и ложек там в ресторанах нет. При посещении каких-то мероприятий, например, поход к другу на день рождения, принято дарить подарки. Вот в Китае, допустим, не принято дарить часы. Это тоже такой элемент узнавания другой страны, когда ты знаешь, какие традиции, как принято, что принято, что нет. У нас такое тоже есть. Но вот, допустим, часы не принято дарить потому, что они созвучны с иероглифом, обозначающим конец, в том числе конец жизни. Поэтому вот такая деталь. И, допустим, при передаче подарка на Востоке не принято его открывать во время дарения, а принято просто как бы благодарить и принимать, потом уже где-то дома его распаковывать. У нас же, например, традиция несколько другая. Мы, как правило, открываем и делимся своими впечатлениями от подаренного. Вот эти все вещи, они очень важны, потому что когда вы узнаете какие-то такие очень, возможно, бытовые, но и бытовые даже мелочи, я бы сказала, но вы постепенно узнаете глубже эту страну, и это помогает вам лучше общаться, то есть лучше доносить, опять-таки, свою мысль, лучше коммуницировать и налаживать действительно, возможно, не просто формальные связи, а дружеские, партнерские,
И, собственно, вот эти связи, так называемый нетворкинг, да, это поможет вам в будущем, допустим, в вашей непосредственной работе, когда у вас будет какое-то задание или поручение, что-то узнать, уточнить, передать. И вот благодаря тому, что у вас уже будут эти контакты, вы будете хорошо знать, каким образом лучше, допустим, общаться с представителями той или иной страны, что принято, что нет у носителей той или иной культуры. Это поможет вам лучше справляться непосредственно с вашими обязанностями и, собственно, реализовывать все то, что от вас потребуется. В нашей системе принято, как правило, менять направление. Вот, как я уже сказала, что сейчас, например, я работаю на Филиппинах, несмотря на то, что до этого работала в Китае. Вернее, не то, что принято, просто так, наверное, складывается жизнь, что все время сидеть на каком-то одном направлении, одном участке. Можно стать специалистом очень хорошим, но скорее очень узкого профиля, а дипломату необходимо все время расширять свой кругозор, да и не только дипломату. В принципе, я думаю, что любому человеку, который стремится развиваться и как-то продвигаться в своем развитии, конечно, очень важно все время узнавать что-то новое и пробовать себя на разных участках. Но, допустим, опять-таки, возвращаясь к тому, какими знаниями должен обладать дипломат сегодня, наверное, их очень сложно как-то объять и сказать, что вот если ты будешь знать русский язык, иностранный язык, этого будет достаточно для того, чтобы ты мог стать успешным, работать на дипломатической службе. Наверное, конечно, этого будет не совсем правда и далеко от правды, поскольку это те базовые знания, которые, конечно, необходимы, но на них нужно постоянно наслаивать новые какие-то навыки, ваши новые увлечения. Все это нужно, вот, то есть это постоянно расширяющийся такой шар ваших знаний, потому что, допустим, сегодня вы работаете на экономическом направлении, в экономической группе и отвечаете за развитие отношений нашей страны с другой в области экономики. Ну, как минимум для этого, наверное, надо знать математику, так что хорошо учитесь в школе, в том числе по всем предметам, а не только по тем, с которыми, допустим, вы хотите работать в будущем, потому что, повторюсь, вы никогда не знаете, что вам пригодится. Для работы, опять-таки, в гуманитарном, например, секторе хорошо бы знать культуру, хорошо бы немножко разбираться в той же музыке, в искусстве, потому что, когда вы занимаетесь тем или иным направлением, вам нужно обладать хотя бы какими-то базовыми знаниями, чтобы, повторюсь, эффективно это все реализовывать. Для работы в политическом отделе, конечно, нужно общее знание, как минимум для начала, того, что происходит в мире, какие тенденции, какие существуют форматы, какие, собственно, интересы нашей страны на международной арене. Это ключевые знания, базовые, которые нужны при поступлении на дипломатическую службу. Могу сказать, что у нас есть несколько университетов, кузнец кадров для Министерства иностранных дел. Конечно, это МГИМО в первую очередь, как я говорила, вот Институт стран Азии и Африки, МГУ тоже относится, потому что у нас очень много коллег, которые выпустились именно из моего института, где идет хорошая подготовка по тому же китайскому, японскому, арабскому языкам. Это есть и коллеги, которые, допустим, окончили лингвистические вузы, университет дружбы народов. Это я все говорю вам к тому, что сейчас вы, наверное, стоите перед тем самым выбором, либо встанете в очень скором времени перед этим выбором, куда поступать и через что себя проявить лучше всего, да, через какую профессию. Вот если вы вдруг надумаете стать дипломатом, а я надеюсь, что среди сегодняшних наших участников такие обязательно найдутся, то не обязательно идти в какой-то один профильный, скажем так, вуз. Главное
наметить для себя ту страну, возможно, тот язык, который вам интересен, который вы бы хотели изучать. И дальше это выведет вас на орбиту выпускников вузов, которые, из числа которых происходит набор в Министерстве иностранных дел. К слову, когда я трудоустраивалась в 2006 году в нашу систему, у нас были экзамены. И помимо знания иностранного языка спрашивался в том числе и знание русского языка, и знание истории. Это я все к тому, что даже если вы пока не думаете о том, что именно вам пригодится в будущем, на всякий случай старайтесь узнавать все время что-то новое. Повторюсь, хорошо учиться, потому что все эти знания, весь этот комплекс знаний, конечно, очень пригодится вам. Причем я уверена, что, может быть, даже и не на дипломатической службе прежде всего, но и в тех областях, которые вы выберете для себя. Потому что, допустим, и в журналистике, я уверена, и даже в какой-то экономической сфере, финансовой сфере, везде, помимо своего основного предмета, нужно знать что-то еще, чтобы быть более конкурентоспособным на рынке в будущем, когда вы закончите школу, закончите университет и будете определяться с выбором будущей профессии. И, наверное, подытоживая сегодняшнюю нашу такую беседу, которая носит скорее такой очень общий, нежели детальный характер, хотела сказать, что в дипломатии очень важно знание своего предмета, знание своей родины, знание того, кто мы в первую очередь, то есть что мы из себя представляем, какие наши культуры и традиции. Но и очень важно знать и стремиться изучать культуру и традиции других стран, потому что именно за счет этого, я уверена, возможно обеспечение взаимовыгодных отношений не только нашей страны с какой-то конкретной другой страной, но и международных связей в целом. Благодарю вас за внимание, желаю вам удачи и надеюсь, что со многими из вас мы встретимся уже в коридорах Министерства иностранных дел.